Всех приветствую, господа, меня зовут Винтерлэш, и сегодня мы поиграем с вами в хоррор-игру под названием Nightmare Knock. На заставке был один культовый персонаж крипипаста, однако не знаю я его, возможно загуглю, возможно ставлю, пока точно мне неизвестно. Игра порекомендовала нам с самого начала надеть наушники, и в целом мне уже нравится юмор этой игры. Не начать игру, ну давайте выберем нечто посередине. Так, у нас Full HD, ребята, все для вас, качество эксклюзивный Full Screen. Все, в принципе, я согласен с нашими настройками. И можно залетать, поиграть в игру. Вот сейчас вам, не знаете, бьется две мысли. Не начать или начать? Но вы за меня уже, я так предлагаю, все решение. Ого, к нам кто-то стучится. Какое спокойствие. И опять я проснулся посреди ночи. Ну сколько можно? Я опять опоздаю на работу. Опаздывать мне ни в коем случае нельзя. Шеф сказал, что после еще одной задержки уволят меня. Кажется, я слышал стук в окно. Каким образом это возможно, я не мог даже себе представить. Ветер? Невозможно. Ветка дерева? Но я ведь на 8-м этаже. Может, кто-то кинул камень в мое окно? Да ладно, докинуть камнем до 8-го этажа и прямо ко мне в окно. Это ж каким надо быть моим врагом? Уже, знаете, такой вайбец у этой игрушки есть. Добрый, юморной. Моей последней догадкой была синица, которая могла постучать в окно в поисках еды и тепла, как они часто это делают зимой. Однако на дворе сентябрь. Какая синица в начале сентября? Я глянул на часы. Ну-ка, сколько? 2 часа ночи. А ведь, знаете, я когда-то читал на просторах интернета такую теорию, что если ты проснулся в промежутке там от 2 до 4 ночи сам, без ничего, ни с того ни с сего, то есть вероятность того, что на тебя кто-то очень-очень пристально смотрел. Навевает небольшая мысль, так как это хоррор-игрушка. Смотрите, звездочки, мохла какая-то летает. Вообще вайбовая у него такая комната, какие-то постеры, диванчик или что это, креслице небольшое. Какой бардак у тебя в комнате. Ладно, не суть, опустим. Уже 2 часа ночи, кому вздумается стучать в такое время? Может быть, я услышал треск или щелчок от холодильника и воспринял как стук? Да, вполне может быть, виноват все же холодильник. Как же я ненавижу его трещание. В последнее время меня часто стал будить его внезапный щелк посреди ночи. Ну слушайте, не сказал бы я, что этот звук в начале игры можно сопоставить с щелчком холодильника, но можем проверить. Ну, в конце концов, что может быть на 8-м этаже? Да, действительно. Хочется забить на все и лечь спать, однако чувство неизвестности грызет меня, если я не проверю виновника моего пробуждения. Окно или холодильник? Холодильник? Давайте проверим холодильник. Может, заодно что-нибудь по канонам ночных похождений сгрызем что-нибудь. Хлеб убери в хлебницу, он же засохнет у тебя к утру. Какой хороший кусочек хлебушка, буханочка. Москва, холодильник. Раритетный довольно-таки. Я подошел к холодильнику и услышал его ровный треск. Точно вот кто-то разбудит меня. Давно пора бы купить холодильник получше, но денег мне не хватает даже на новую одежду. Работает, ладно. Да нет, хороший холодильник. Зачем? Зачем менять? Холодильник часто щелкает по ночам, после чего начинает неистово трещать. Я не знаю, зачем он это делает, может быть, ему это просто нравится. Не буду ни в чем упрекать работягу. Действительно, не стоит. Блин. Вот сейчас меня чуть не схватил сердечный приступ, если честно. Я подумал, кто-то вылазит. А это у нас шапка упала, да? Во время возвращения в кровать я увидел шевеление под вешалкой. Мозг сразу нарисовал множество разных образов, но кажется, это была просто моя куртка. Курточка такая маленькая. Ну хотя, возможно, если действительно сентябрь, это демисезонная куртка, то скорее всего так. Знаете, мне вот его дом по планировке, мне он напоминает даже в моем городе. Похожие дома, скорее всего, просто срисовали с рандомной хрущевки. А мы видели там, кстати, окно на кухню из ванной? Я вроде не видел. Однако она меня не на шутку напугала. Пугаюсь таких простых вещей, как будто мне 7 лет. Хотя ситуация вправду странная. Не могу не согласиться.
Посреди ночи проснулся, хожу по дому, куртки всякие падают. А ведь это неплохой сюжет для фильма ужасов. Ты прав, мой друг, как никогда. Да. Как-то ты неровно лег бочком. У тебя же вроде одноярусная кровать, односпальная. Надо настроиться на сон, и ни в коем случае нельзя опоздать. Я не могу опоздать. Я довольно быстро провалился в сон, было бы правильнее назвать его дремотой. Мозг уже вроде бы отключился, а орган восприятия мира все еще активный. Так, я хорошо слышал дождь, чувствовал подушку, видел круги перед глазами. Хорошо. Казалось, ничто не может вывести меня из этого прекрасного состояния транса. Состояние транса. Американские вайбы у нас немножко здесь. О, опять кто-то стучится. А это уже точно окно. Такой, знаете, стеклянный звук очень. Впрочем, из царства Морфея меня вырвал стук. Теперь мне совершенно не до шуток. Этот стук звучал несколько иначе, чем прошлый. Теперь я уже отчетливо слышал, что постучали в окно. Так и ты в прошлый раз слышал. Ну ладно, друг мой, мы слышали. Мы могли бы тебе подсказать, но, к сожалению, мы играем. Извини. Но кто может стучать в находящийся на 8-м этаже окно посреди ночи? Этого я понять никак не мог, однако мыслями делу не поможешь. Чтобы узнать хоть что-то, мне стоит проверить. Вдруг я найду какую-нибудь особую причину, которую я не могу даже представить. Например, Санта-Клауса. Вот мне нравится твой позитив, однако мне не нравится твоя лень. Вы знаете, вот он до сих пор лежит, хотя я бы, если бы услышал стук, я бы сразу соскочил и начал смотреть. Он услышал стук уже давненько и находит себе лишь причины встать. Скорее всего, ты просто страдаешь бессонницей. И на фоне этого у тебя появляются параноические мысли, а также развивается некая стадия такой легкой шизофрении. Я бы так сказал. И ты нашел себе силы встать. Я очень рад за тебя. И мы пойдем к окну. За окном я не увидел ничего, в буквальном смысле ничего. Буквально всю улицу поглотил мрак. Но я точно помню, что слышал звук, но не могло же мне показаться. Единственное, что я мог разглядеть в темноте — дождь, дорога под моим окном, под моим домом и остановка. Не видно ни луны, ни звезд. Словно небо исчезло. Выглядело это довольно жутко, мне резко захотелось отойти или хотя бы включить свет в комнате, но я не стал этого делать. По что зря тратить электроэнергию? Согласен с тобой. Есть у меня тоже некие такие еврейские настроения иногда. Ой, посмотрите, какие смайлики, такие миленькие. Вон, кляксы такие, знаете, расползаются по окну конденсатом, или это дождь. Фонари светили довольно слабо, как, впрочем, и всегда. Даже безлюдная детская площадка, которая, казалось бы, была в нескольких метрах от дороги, казалась спрятана за черным полотном сумрака. О! Кто-то стоит. Но стоило мне приглядеться, как я увидел черты человеческого тела около остановки. Да, это точно человек, но он выглядел как-то неестественно, что ли, будто неживой. Да ну эти глупости, как человек, ждущий свой автобус, может быть неживым? Задумался, видимо, вот и все. Со мной тоже такое иногда бывает, смотришь в одну точку и погружаешься в иной мир. Никому, ребята, не советую погружаться в иной мир, дорогие друзья, друг мой. Так себя вести не нужно. Как я просто говорю, да? Мир, в котором никто не помешает. Мир, в котором ты только наедине со своими мыслями. И пустота, но кажется, я увлекся. Ты действительно увлекся, иди спать, тебя босс завтра убьет. Так что же с этим человеком? Он до сих пор стоит как истукан. Это начинает пугать. Может, ему нужна помощь? Хотя даже если и нужна, это не мое дело. Слушайте, столько хорроров прошел, но меня продолжают пугать такие резкие какие-то вещи. Тем более такая добрая атмосфера, и тут резкое переключение, и он начинает глазеть на нас. Хотя с чего я взял, что он глазеет на нас? Мы живем, ну я так предполагаю, в 9-этажной панели. Он пока стоит, просто любуется панелью. С чего вы взяли, что он смотрит на нас? Мы даже его глаз не возьмем. Вдруг силуэт повернул голову прямо ко мне. Я ужаснулся, в его глазах не было ничего. Это был абсолютно пустой взгляд. Так что теперь звать это человеком язык не поворачивается. А с чего ты взял, что его взгляд пустой? Смотрите, смайлики стали медленно просто. А, нет, показалось. С чего ты взял? Ты ведь даже не видишь. Вон, смотри, фура отгруженная куда-то едет. Ничего страшного я не вижу. Он что, почувствовал мой взгляд?
Тут явно что-то нечисто, а вдруг это простая случайность? В принципе, такое вполне может быть. Я часто чувствую чужие взгляды на себе, может у человека просто шестое чувство развито. Да, возможно. Кстати, я недавно читал статейку, что люди, болеющие аутизмом и прочими такими более психическими заболеваниями, связанными с нейронами мозга, они чувствуют намного больше, чем обычные люди. Вполне возможно, что этот человек просто либо супергерой, либо, так скажем, солнечный человек. И не хочу никого обидеть. Этот чудак все еще не отворачивался от меня, а прожигает во мне дыру своим взглядом, как это делал я минуту назад. А вот это нехорошо. Почему он звезда читать не может? Это вполне нормально, я считаю. Все хорошо. Не стоит тут вообще ни о чем таким зазорным говорить. Все нормально. Мою голову переполняли вопросы, но ни на один из них ответов я не знал. Кто он? Почему он смотрит на меня? И самое главное, что он будет делать дальше? На маршрутку сядет да уедет. Что? Очень интересно выяснить это, но меня совсем не радует перспектива играть с ним в гляделки полночи. Мне точно надо поспать, но его тайная личность странно манит меня. Можно пройти, подремать полчасика, а потом взглянуть в окно. Возможно, он все еще будет стоять там, а если нет, я только рад. Вот мне нравится твой позитивный настрой. Ты молодец в этом плане. Да ну. Давайте поглазеем, давайте в гляделки сыграем. Мало ли. Я решил остаться посмотреть на это существо. В конце концов, в нем была какая-то загадка, которую мне хотелось разгадать. Спускаться к нему вниз мне слишком страшно. Но наблюдать из безопасного места вполне удобно. Правильная философия. Твой дом, твоя крепость. По дороге медленно плыли машины, но я не обращал на них никакого внимания. Однако он продолжал неподвижно пялиться на меня. Ну и ладно, я тоже не лыком шит. Я могу простоять здесь хоть вечность. Ну же, сделай хоть что-то, промолвил я шепотом. Но он, естественно, меня не услышал. Сам с собой уже разговаривает. Вот что делать бессонница с людьми. Казалось, что он смотрит мне прямо в душу, видит меня насквозь. А может, он в моих мыслях лакомится моей тушкой? В своих мыслях, в моих не надо лакомиться. Заболтали вы меня уже со своими новеллами? Я стоял довольно долго, но так и не смог выяснить его тайну. А мне это уже порядком надоело. Глаза начали слипаться, и вскоре мне уже стало глубоко наплевать на этого человека. Мой мозг стал воспринимать его как статую, не более. Интересная штука этот мозг. Вот же полчаса на... Теперь философия про мозг. Договорились. Вот же полчаса назад это существо двигалось, и теперь оно для меня уже не является живым. Какие полчаса? Ты потерял, что ли, совсем, так скажем, ориентацию во времени? Но ведь я уже столько времени стою и не двигаюсь. Получается, что я тоже не живой. Меня будто загипнотизировали, я перестал обращать внимание на все, кроме этого человека в куртке. Что? Я назвал его человеком? Ладно, пора отвлечься уже от начинающих повторяться мыслей. Но мой мозг будто прикован к окну. Так. Следовательно, что-то... Или просто смотреть на него. Так. Ну, знаете, я бы не назвал вот этот вид 8-м этажом. Ну, потому что вот виднеется мне фонарный столб. Он в высоту, ну, не знаю, ну, максимум, наверное, до этажа 2-го, 3-го. А тут прям как будто вблизи. Ой, а я засыпать начинаю. Мои глаза слиплись на пару секунд. О, приехал автобус. Забрал, видимо. Да, он ушел, он исчез. Просто разглядывал панельку, возможно, меня увидел в окошко. Мои глаза слиплись на пару секунд, и я еле-еле смог отогнать надвигающийся сон, однако этого человека уже и след простыл. Я не понял прикола и пытался вновь найти этот силуэт на улице, но было абсолютно пусто. Я сумел заметить лишь автобус, который уже уехал от остановки. И тут до меня дошло, что он, скорее всего, просто сел на автобус. Что ж, получается, это обычный человек, а его взгляд простейшая случайность. Тайна раскрыта, я могу спокойно идти спать, смело подумал я, и в чем-то был, конечно, прав. Но какая-то мысль терзала меня, словно я что-то упустил, но никак не мог вспомнить, что. Он так оборачивается, знаете, как вот в обычных стандартных хоррорах оборачиваешься на скример какой-то. Меня это пугает. Какая у тебя чистая постель. Я тебе даже завидую. И подушкой в нос уткнулся и уснул. Я лег с пониманием того, что, скорее всего, завтра получу нагоняй. Какое смешное слово. Явно не могу нормально проснуться. Не смогу нормально проснуться. А все-таки, кто же стучал в окно? Меня все еще не покидал этот вопрос, хотя, казалось бы, все странности позади.
Ладно, сейчас это не имеет значения, важна лишь неприятная перспектива выговора от начальника. Мне нужно перенаправить русло течения мыслей, иначе бессонница обеспечена. Правильная мысль, правильные убеждения. Спокойной тебе ночи, друг мой. Но одно чувство все равно грызет меня, некое ощущение, что я что-то не увидел, что-то я не заметил. И точно, откуда автобусы в 2 часа ночи? Они же прекращают движение до полуночи. Да стоп, нет, ты что? Мы же только что обговаривали, что это, возможно, необычный человек. Он мог заказать социальное такси, за ним могли заехать его знакомые. Ты же видел, какая там была маршруточка, она совсем маленькая была. Как бы так. Куча теорий можно об этом предположить. Не нужно разгонять шизофрению. Никогда в таких случаях ты себя только раскручиваешь. Получается, этот человек сел на автобус, которого уже 2 часа не должно быть на этом маршруте. Это же бред. Быть такого не может. Впрочем, я постараюсь подумать над этим завтра. Мой мозг уже отказывается работать без сна. Спасибо, мозг нашего главного героя. Спасибо тебе большое. Сладких снов. Стой. Я даже... Напугали меня, не ожидал. Стук деревянный. Глухой. Уже стучаться в дверь. Мне кажется, так. Но не успел я заснуть, как опять услышал стук. Интересно, это был очередной стук в окно? По звучанию он немного отличался, ведь был более глухой. Да и слышно, что звук шел справа. Ну так-то да. А вдруг мне стучаться в дверь? Хотя кому может не спаться в столь поздний час? Полоумный сосед сверху, который однажды чуть меня не потопил? Ой, такую жизненную базу выдает наш главный герой. Был у меня как-то сосед сверху, очень часто меня любил топить. Однако, так скажем, частые жалобы смогли как-то это законтрить, но все-таки успокоился до конца, когда переехал этот человек. Переехал в большой город из нашего Верхнего Жопова. Я, в принципе, этому рад. Я желаю ему там успехов, чтобы, главное, он там не топил соседей. Он хоть и пьющий, но по ночам предпочитает дрыхнуть или слоняться по улице, но никак не по подъезду, а может тот самый незнакомец? Да он уехал на автобусе, кто же тогда стучал мне в окно? Других подозрительных личностей я на улице не обнаружил. Мне с трудом верилось, что этот человек может пойти с улицы ко мне в подъезд и постучаться в дверь, а перед этим еще постучать в окно. Но главное, чего я понять не смог, зачем все это? Хочет меня убить, съесть, поговорить? А может он хочет передать мне особый магический артефакт, чтобы я спас мир? Интересненько. Проверить дверь или спать? Давайте дверь проверим. Вы видели время? Там, по-моему, 2:30 было. 2:35. Ну, куртку-то подними, она ж давно упала. У тебя еще глазка нету, серьезно? Друг мой, если ты снимаешь квартиру, снимай квартиру, пожалуйста, с глазком. Запомните, ребята, всегда, когда снимаете квартиру, всегда снимайте ее с глазком. Это необходимый атрибут вообще любой квартирной жизни. А если покупаешь квартиру и там нет глазка на двери, ну не знаю, поменяй дверь. Или вообще не открывай никому. Вот самое лучшее — это никому не открывать. Те, кто именно идут к тебе, ты заведомо об этом знаешь. Я подошел к двери и прислушался. За ней не было слышно абсолютно ничего. А может, шутник прячется сейчас где-нибудь на лестничной площадке и хихикает? Да не, было бы слышно, как хихикает. У тебя вроде как дверь не шумоподавление. Думаю, надо открыть дверь. Или не стоит? Мало ли что может там находиться. По моему телу пробегли мурашки, когда я представил, что находится по ту сторону. Допустим, открыть. 3 часа ночи записка. Открыв дверь, я лицезрел обычный этаж, 2 пустых лестничных пролета, разбросанные рекламные листовки, однако на полу что-то лежало, и это вовсе не реклама. А что это? Записка? Я прочитал текст на бумажке, но ничего кроме 3 цифр не понял. Интересно, что будет в 3 ночи? Ко мне придет кто-то или мне еще раз постучат в окно? Какой бардак у тебя в подъезде? Закрой дверь уже. Почему этой ночью я получил столько много вопросов? Я собрался с мыслями, в 3 часа ночи должно что-то произойти, судя по прошедшим ранее событиям. Будет что-то страшное. Я не сдамся. Я должен бороться за свою жизнь. Правильно, правильно, хороший настрой. Надо выбросить все ненужные мысли прочь и придумать план действий. И сделать это надо как можно быстрее, ведь у меня осталось
5 минут у тебя осталось. Ну-ка, давай быстро. 5 минут. 5 минут. Закрыл дверь, все, молодец. Запри ее. А что можно сделать? Ой-ой-ой. А давайте спать ляжем. Подготовиться или спать? Вот хороший вопрос. Ну не спрятаться ни в коем случае. Тебя найдут. Лечь спать. Давайте ляжем спать. В конце концов, лучшая защита от всех кошмаров — это глубокий хороший сон. Как ты медленно идешь. Оглянулся на окно. Алкаш. Баю-баюшки-баю, не ложись на краю. Придет серенький волчок и убьет тебя. Ну а чё? Может быть, я потом пожалею об этом, а может и нет. Я выбрал путь наименьшего сопротивления, ведь я куда выше всего этого. Зачем мне приключения? Зачем морочить голову всякой мистикой? Я понимал, что, скорее всего, поступаю неправильно, но ничего с этим поделать не мог. И не мог поделать ничего со своей нерадивостью. Просто не хотелось верить во все это. Я лег с мыслью, что пережил довольно сложный день и не менее сложную ночь. У меня есть право на отдых. И не имело уже значения, что ко мне ломятся какие-то странные существа, что мне постучались в окно, да и вообще ничего. Мне удалось выкинуть из головы абсолютно все мысли, и я был этим очень доволен. Я перестал слышать, видеть, чувствовать, думать. Наконец мне удалось погрузиться в сон. Ого. А время? Отзеркалено все. Стоп, действительно все отзеркалено? Проснувшись, я очутился полностью отзеркаленной копией моей комнаты. Это всего лишь сон, я уверен, однако выглядит как-то слишком реалистично. Интересно, а что будет дальше? Может, моя комната расщепится на частички, и я уйду в небытие? А вот создавать вайбы Backrooms нам тут не надо, мы играем в другую игру. И опять этот стук. Как же он мне осточертел. Даже во сне я его слышу. Хотя, если это сон, то можно сходить и открыть дверь, а вот встречу кого-нибудь. Может, он хоть объяснит мне, как я очутился за зеркальем. Или съест меня, что, впрочем, тоже уже неплохо. Я медленно пошел открывать дверь, также заметив пустоту за окном, которая подтверждала, что я действительно нахожусь во сне. Ожидаемо ничего. А что же произойдет далее? Ой. А далее у нас... Это то, что я... Блин, это похоже на концовку Backshot Roulette. Плохая концовка Backshot Roulette. Кто помнит, кто знает, ставьте лайк. Кто играл. И какие-то пиксели. О, нас флешбэкнул куда-то. И мы проснулись, это был всего лишь сон. На улице уже вставало солнце, и никаких стуков за окном, звонков в дверь, странных людей вовсе не было. У меня будто камень с души упал, настолько мне стало приятно и легко. «Это лучшее утро в моей жизни», — сказал я, и легкой походкой пошел в ванну. Ну пойдем в ванну, мыться будем. Доброе утро, ранние пташки. Ё-моё, как ты меня напугал, кто ты? Плохая концовка, пунктуальность. Игра намекнула нам на плохой сюжет, на плохую концовку. И это была пунктуальность, хотя отчасти я с этим согласен. Пунктуальность иногда может реально вас загубить. Например, лично по своему мнению, по своему опыту знаю, что я не пунктуальный человек, и я даже больше этому доволен, если честно. Вот, а следовательно, у нас плохая концовка, пунктуальность, и нам подсвечивают только предложение выйти в меню. Следовательно, вот такая вот игрушечка у нас была, Nightmare Knock называется. Очень интересно, очень прикольно. А с вами был Винперл. Эй, йоу. Подписываемся на канал, ставим лайки и ждем новых видео. Всем спасибо, спасибо тебе, мой друг, за просмотр.